В центральном госпитале даже в центральном госпитале ну ампутацию мне не предлагали мне просто у меня получается трех костей нету в этом самом ну две крайние кости есть а середине нету и мне говорили что что ты парися это самое и, типа молный голову мы тебе вот эти три кости вы удалим а сколько тебе сказали что тебе там вот 40 лет а Согласно типа нашей статистике, в Украине люди больше 62 лет не живут. Давай мы тебе удалим эти три кости, а те две кости, что у тебя осталось, тебе с палочкой на 62 лет хватит. А Рассказывайте, как ваши дела? Лучше всех, но никто не завидует. Ну, слава Богу, одно только радует, что даст Бог, я уже на завершающем этапе лечения. Спасибо всем большое. Очень большое спасибо. Дай вам всем здоровья.